Всем привет, друзья! Сегодня приехал 90-ик с мотором 3.2. Свист из-под капота. Это у них свистит вентиляция. Покажу, как она свистит. Запускаем мотор. Проверяется так, вентиляция это или нет. На запущенный мотор достаем щуп, вот, и у нас свист пропадает, мотор начинает потряхивать. Это неисправна вентиляция. Вот здесь стоит мембрана, она как раз таки порвалась. Либо меняется целиком корпус, либо мембрана отдельно, по желанию. Еще раз показываю. Достаем щуп, звук пропадает, мотор начинает трясти. Заткнули щуп, свист снова появляется. Сейчас покажу, как меняется вентиляция. В принципе, ничего сложного. Ролики на ютубе есть, но так как я веду свой канал по ремонту Volvo, покажу. Отдергиваем вот эту фишку, она дергается. Приподнимаем вверх и вынимаем. Откручиваем 30-е торексы. Открутили все болты с вентиляцией. Теперь корпус просто снимаем. Вот. Вынимаем. Уже рассохлось. Все. Вот так выглядит. В принципе, это нормальное рабочее состояние. Не стоит паниковать. Протерли тряпкой, чтобы чистая поверхность была. Достаем новый корпус. Так. Ну все, и теперь вставляем в обратной последовательности. Наживляем болты и затягиваем. Потом прикрутил вентиляцию, одеваю фишку, одну, вторую. Так, чтобы вот эту фишку прицепить, надо снять со старой вентиляции аккуратно крепеж. Обычно его уже ломают варвары, но мы сейчас аккуратненько его вот так вот сжимаем и туда вынимаем, чтобы он у нас целый был. Вот, в итоге он у нас целый. Мы его вставили, вот он держится у нас, не отломанный ничего, и защелкиваем фишку. Поменяли вентиляцию, запустили мотор, проверили фишки, протянули, все на месте. Как мы видим, с вами звука никакого нет. Надеваем крышку. На этом работа завершена. Всем спасибо, пока.